Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, Кулебаки! Добрый вечер, Россия! Я вижу, что сегодня в этом прекрасном зале собрались истинные любители песенного творчества, очень популярного в свое время вокально-инструментального ансамбля «Синяя птица». И, конечно же, от всей души, от всего сердца мы будем очень рады, если кто-то из вас, слушая эти песни, вспомнит свою молодость, первую любовь, ссоры, расставание и новую любовь. Ну, а для нынешнего поколения сегодня есть уникальнейшая возможность послушать песни своих пап и мам. И мы очень постараемся, чтобы они вам тоже понравились. И сегодня, дорогие друзья, мы привезли вам нашу концертную программу, которая, собственно, и была составлена по просьбам, письмам зрителей, любителей творчества «Синей птицы» исполнить ту или иную песню, с которыми звали «Моя любовь жива». Или, может быть, до сих пор увлекается творчеством «Синей птицы», наверное, прекрасно знает, что все без исключения песни «Синей птицы» — это песни о любви. Итак, встречайте «Моя любовь жива». Что вы
в последнее время мы опять стали очень много гастролировать, ездили огромнейшее количество российских городов, побывали также в ближнем зарубежье, на Украине, в Беларуси, в Казахстане, Прибалтике. И, вы знаете, заметьте, не узнаете эту песню по первым тактам вступления или по первым фразам запева или припева, то дайте, пожалуйста, нам знать об этом своими аплодисментами. Договорились? Договорились! Ну вот, приблизительно вот так. Ну а теперь давайте просто вспоминать.